занятия были по практической стрельбе, не спортивное направление, а прикладное, то есть тот раздел, который может пригодиться офицеру, солдату, военнослужащему за контрактом непосредственно в зоне проведения антитеррористической операции, в зоне боевых действий. Мы отрабатывали нестандартные упражнения инструктор заряжал сам магазины, то есть ты не знал э, поражение цели. Есть у тебя патрон на данный момент на следующий выстрел, в патронники или нет. Э, отрабатывались э, упражнения, то есть стрельба на высоком пульсе, лежа, стоя, с колена. Раньше отрабатывалась спокойная ситуация, сейчас мы просто наворачиваем, скажем так, даем специфические физические упражнения, которые позволяют нам повысить пульс, и стреляем, скажем так, и сбиваем дыхание в таких условиях, максимально приближенных к боевым, и учебные стрельбы. стать надо сразу, а не. Какой телеграмм? Бам. То есть не теряем время. Постарались сами для себя встать. Бам. Щелк. Проблема. Разрядили, сменили. Бам. Я вот первый раз стреляла. С автомата. Я боялась сделать этот первый выстрел как-то. Ну, не могла решиться. Но потом... Собрала всю свою силу, волю в кулак, сделала. Я довольна своими результатами. Конечно, есть куда стремиться лучше и лучше. Но как для вот такого первого раза скоростной стрельбы, нормальный уровень я показала. Вниз!